Народ, всем здорово, огромный респект моим подписчикам. Как вы заметили, я переименовал свой канал, назвал его Шанхай Мазафака, в связи с тем, что меня спрашивают, ремонт своими руками это что там, штукатурят, шпаклюют? Нет, я этого не показываю, хоть и с этим легко справляюсь тоже. Ну да ладно, в общем, поехали. Сегодня речь у нас пойдет о Mitsubishi ASX 2010 года. То есть это именно моя машина, мой автомобиль, и на нем мне разбили повторитель на зеркале, то есть поворотник. Для того, чтобы снять облицовку, скажем, зеркала, заднюю часть, вам нужно выставить положение самой регулировки зеркала, чтобы добраться до этих защелок. То есть их видно, если хорошо присмотреться, посветить, то есть их видно, эти защелки. Помогайте лопаткой снизу там и отщелкивайте по кругу, где достаете. В принципе, везде подход есть, то есть я снял без проблем. Вот, как видите, самый уголочек раздолбали мне, и заказывать эту штуку, сам поворотник, я спросил, то есть ценники посмотрел, оригинал от 5400 начинается, Китая от 4200 что ли. Можно было бы заказать с самого Питера, там она 2500 с разборки, доставка 500 рублей, думаю, да ладно, что у меня рук нет, что ли, сам сделал, никаких проблем. Есть у меня вот такой приборчик, я им подрезал, подровнял, одну сторону оставил, то есть на нее ориентировался, по ней уже дальше вытачивал. Потом взял двухкомпонентный клей, я думаю, его без труда можно найти, прозрачный, застывает быстренько, и начал наполнять, то есть сам просто тупо начал его заливать, заполнять. Потом также из самой этой картонки, упаковки клея сделал такую ванночку и продолжил заливать туда. Залил и оставил его высыхать. Высыхание написано что там до 24 часов, ну, то есть тупо сутки. Ну, схватывается быстро, ну, спешить мне было некуда. И оставил ее на сутки, в общем. Вот такого плана вот оно все получается. Вот уже в принципе после высыхания. И, скажем так, грубую шлифовку сделал. На станке почистил ее, подшлифовал и все. Остальное дело пошло за напильником и наждачкой. Затем взял напильник, наждачка вот такая вот у меня, и начал подравнивать. Подравнивал, потом взял воду. И с водой еще и вот, как говорится, дошлифовал. Вот так вот он начал выглядеть. Почти точно такой же, как и был, только того, что другого цвета. Ну, чуть-чуть оттенок идет другой. Затем
Купил я лак, хотел желтый, не было, поэтому купил черный. И решил все это дело немного затонировать. Вот так вот стало это все выглядеть. После лака слегка его притонировал. Потом занес его, чтобы оно все хорошо подсохло. И начал обклеивать для начала вот тут вот, которую я ободрал. Тут была такая мягкая губка. И потом все это дело поставил. Так что, народ, не отчаемся, везде все можно сделать своими руками. Главное подумать и решить эту проблему. В общем, как-то так. Всем удачи, всем пока. Подписываемся, ставим лайки и не болеем. Всем удачи.